Пейзаж может быть не просто красивой картиной, которая украшает комнату или стену музея. Присмотритесь, вдруг в самой обычной и невзрачной картине таится настоящий ребус. Очень часто именно в жанре пейзажа художники оставляли загадочный след их подсознания. Деревья, леса, поля, горы, солнце и луна, день и ночь. Но где-то между этими стихиями прячется истина, или то, что окутывает наш разум, очаровывает, сводит с ума. Вы на канале «Дом среди лавров», и сегодня мы погрузимся в самые таинственные пейзажи легендарных художников. Пейзаж из картины «Благовещение», художник Леонардо да Винчи. Сальвадор Дали когда-то сравнивал великих художников. Он дал оценку каждому за его цвета, рисунок, уникальность и другие качества. За тайну он дал Леонардо да Винчи 10 баллов. Разве это не одна из сильных сторон Леонардо? Пейзажи на его картинах очень загадочны. Некоторые из них пугающие, фантастические миры, другие — это настоящий рай. Посмотрите на этот странный порт с высокими горами на картине «Благовещение». Здесь деревья служат словно стеной, которая отделяет этот пейзаж от основного сюжета. Кажется, что он не здесь, что он в другом мире. Темные оттенки деревьев создают особый контраст. Едва можно уловить, освещает ли пейзаж солнце. Горы сливаются с морем и теряются в облаках. Надо отметить, что Леонардо уделял особое внимание горам в своих пейзажах. Он их очень любил. Они одновременно прекрасны и пугающие. В них есть загадка не меньше, чем в улыбке Джоконды. Возможно, это образ первозданной природы, где еще нет человека. Вообще говоря, об этой картине есть исследователи, которые сомневаются в авторстве Леонардо. Считается, что это одна из ранних работ Леонардо. О ней не было известно до 1867 года, пока ее не переместили из женского монастыря близ Флоренции в галерею Уффици. Картина находится в галерее Уффици во Флоренции, Италия. Переправа через Стикс. Художник Иоахим Патинир. Пейзаж с Хароном, пересекающим Стикс, картина фламандского художника Северного Возрождения Патинира. Этот мистический пейзаж вписывается в общее направление искусства Северного Ренессанса и раннего маньеризма. Многие художники, в том числе Патинир, обучались в Италии. Путешествия на юг вдохновляли их на новые идеи, связанные с представлениями о мире природы. В этой картине смешались традиции страшного суда и античные мотивы. Большая фигура на лодке – это Харон, который переносит души мертвых к воротам Аида. Пассажир в лодке, судя по его выражению лица, находится в ожидании. Это человеческая душа перед выбором между небесами слева или адом справа. Для него право и лево наоборот. Река Стикс делит картину по центру. Это одна из 4 рек подземного мира, которая проходит через самую глубокую часть ада. С левой стороны картины находится райский источник. Этот пейзаж, безусловно, схож с работами Босха, так называемый мировой пейзаж. На нем также можно наслаждаться множеством символических деталей. Мистика этого пейзажа заключается в совмещении сказочного и реального. И если у Босха сказочность в буквальном смысле зашкаливает, то в этой картине Патинир динамично представляет ад и рай, одинаково отдавая предпочтение добру и злу, между которыми в ожидании пребывает душа. Картина находится в музее Прадо в Мадриде, Испания. «Деревья и бесы», художник Синди Гербертсайм.
Этот художник мало известен современному зрителю. В русскоязычных источниках я увидел лишь вскользь упоминание о нем. Поэтому специально для моих подписчиков предлагаю подробнее ознакомиться с этим потрясающим художником. Английский художник известен иллюстрациями к лорду Дансине, выполненными в поздневикторианском стиле. Однако среди его работ встречается множество таинственных пейзажей в теплых приглушенных тонах, лишенные людей, перемежающиеся фантастическими сценами, которые более узнаваемы как творчество иллюстратора. Его мягкие темные леса под розовыми облаками, успокаивающие и тихие, но в них есть что-то странное, что-то особенное. Биография художника тоже покрыта мраком и тайной. Есть сведения, что он был настоящим затворником. У него было презрение к славе, и он жил вне художественной тусовки тех времен. Несмотря на разнообразие, его карикатурные, фэнтезийные и пейзажные работы объединены элегантной линией, а также зачастую интенсивным вниманием к деталям с участием потусторонних фигур и мотивов. Лавкрафт называет Сайма художником, способным запечатлеть за гранью реальности, а художник Роджер Дин, известный своими работами по обложкам Progressive Rock Group, также ссылается на Сайма в качестве влияния. Многие его работы находятся нынче в галерее Мэри Броутон. Там мы можем найти несколько странных мозаичных пейзажей. На многих из них мы встречаем странные линии. Скорее всего, это были шаблоны и планы для мозаики. Сайм писал пейзажные сцены после переезда в Пертшир в 1898 году, посетив сельскую местность в этом регионе, у которой была богатая фольклорная история. Это шотландские леса, где местное население, как полагают, преследует беса. Можно сказать, что это действительно планы для мозаики. Однако существует еще одна картина, которая, кажется, демонстрирует связь между реальным и фэнтезийным миром Сайма. Здесь квадратные прямоугольные линии превращаются во что-то осязаемое, мистические танцующие фигуры с конечностями и пальцами, пробирающимися сквозь деревья. Фигуры сочетаются с фантазийными иллюстрациями Сайма и даже, возможно, похожи на его детские зарисовки. Вот его картина «Леса и темные животные». Хотя это может быть просто незаконченной работой или неудачной работой, где художник просто решил накалякать, прежде чем бросить работу. Ведь эти очертания выглядят крайне неуместными. А может быть, это цифры? В любом случае, пейзажи этого художника очень загадочны. Картина находится в галерее Сидни Герберта Сайма в Уорпсдене, Англия. Крест в горах. Художник Каспар Дэвид Фридрих. Перед нами очень новаторский пейзаж для того времени. Здесь совмещается религиозная живопись с обычным пейзажем, который тогда считался простым жанром. На картине, на огромной темной скалистой горе, поросшей ельником, возвышается крест с распятым Иисусом. Как позже выяснилось, что это скульптура. За горой явно прячется солнце на закате. Художник подчеркивает его лучами. О закате мы можем догадаться и по облакам, освещенным тусклым светом вечернего солнца, и по темному контрасту горы. Религиозную насыщенность картины выдают ее оформление в виде алтаря и христианской символики, всевидящее око и колосья пшеницы с виноградом, отсылающие к Евхаристии. Картину художник писал как подарок королю Швеции Густаву IV Адольфу. Однако она так и не попала к нему, а оказалась в руках графа Франца Антона фон Тун-Гогенштейна. Фридрих поставил условие, что пейзаж этот должен находиться на пьедестале, задрапированный темной тканью, и храниться в капелле замка фон Тун-Гогенштейнов-Течен. К сожалению, никто художника не послушал, и полотно оказалось в супружеской спальне. Сам Каспар дал трактовку этому пейзажу. Скульптура, которая возвышается на горе, это символ Христа, отражающего свет Бога Отца. На картине этот свет представлен как заходящее солнце. Растительность в виде зеленых елей и плюща символизирует надежду на вечную жизнь, а сама гора с распятием означает христианскую веру. Картина находится в картинной галерее в Дрездене, Германия. Лунная
«Лунная ночь на Днепре», художник Архип Куинджи. Особая игра света, как известно, почти всегда вызывает особые впечатления у зрителей. Вспоминаем «Империю света» Магрита, которая стала самой продаваемой работой у художника. Однако Куинджи не стал смешивать день и ночь. Он решил мастерски продемонстрировать все оттенки лунного света. Художник работает в основном с двумя цветами – черный и зеленый. Как день и ночь Магрита, черный и зеленый создают фантастическое свечение, от которого невозможно оторваться. Куинджи доказал, что ночь – это не просто тьма, а самое настоящее чудо. Недаром художник Иван Крамской писал, что испытывал наслаждение ночью, фантастическим светом и воздухом полотна «Лунная ночь на Днепре». Картина вызвала грандиозный успех. Осенью 1880 года была организована целая выставка, посвященная единственной картине «Лунная ночь на Днепре». Такие выставки бывали редко. Туда были просто огромные очереди. Люди говорили о необычной реалистичности света на картине. Многие высказывали предположения об особенных красках, которые использовал художник. Другие заглядывали за картину, пытаясь там найти источник света. Многим казалось, что картина написана на стекле. Вот так звучит предположение одного из зрителей. Интересно хорошенько рассмотреть в лупу, из каких красок составлен этот свет. Кажется, и красок таких-то нет, просто дьявольщина какая-то. Картина находится в Государственном русском музее, Санкт-Петербург, Россия. Скалистый пейзаж с дорогой и рекой. Художник Геркулес Сегерс. Перед нами афорт голландского живописца. И знающие люди сразу же скажут: ну какой же это голландский сюжет? Где путники, всадники, крестьяне? Где та жизнь, которая кипит на полотнах голландской живописи? Здесь царит мрачная пустота. Лишь вдалеке мы видим деревушку, словно и она вымерла. Этот пейзаж кажется апокалиптичным. Любопытен и подход к работе живописца. Пористая структура гор и мрачные краски, где едва можно различить цвета. Перед нами гравюра. Окажется, что это живописное полотно. Ракурс также необычен для того времени. Так называемый взгляд сверху можно увидеть у более ранних мастеров, например, у Брейгеля-старшего. Картина находится в Rijksmuseum в Амстердаме, Нидерланды. «Ангелы ночи», художник Вильям де Гув де Нункве. Конечно, самый таинственный пейзаж у бельгийского художника-символиста считается «Розовый дом». Но в связи с тем, что мы с вами неоднократно говорили об этой картине, я решил выбрать другую, более фантастическую, но не менее загадочную работу. Называется она «Ангелы ночи». Вообще все пейзажи у этого художника покрыты тайнами и буквально изобилуют мистическим настроением. Здесь мы видим ночной сад, освещенный лунным светом, в котором витают влюбленные ангелы. Они подобны призракам в длинных одеяниях. У клумбы сидит ангельский ребенок, который может олицетворять одиночество и ненужность. Зрелые работы Уильяма с их сверхъестественными элементами и его ночные сцены приобретают тревожную странность. Первые же пейзажи у художника были в основном безлюдными. Картина находится в музее Крёллер-Мюллер, Нидерланды. Странные путешественники. Художник Джорджо де Кирико. Мне кажется, но иногда нет смысла рассуждать о работах Кирико. Одни названия его картин уже многое объясняют. «Меланхолия тайной улицы» или же «Странные путешественники». Вот только где здесь эти странные путешественники? Это одна из поздних работ Кирико, где он осторожно уходит от своих метафизических пустынных городских ландшафтов. Его картины начинают населять люди, а город смешивается с природой. Здесь, за домами, неожиданно появляется гора, а на облаке восседает ангел. И несмотря на то, что здесь
по-прежнему много статуй, которые всегда были частыми гостями на картинах Кирика, в этом пейзаже присутствует много людей. Они не похожи на местных жителей и выглядят словно гости на каком-то мероприятии или же постояльцами гостиницы. Рядом из окна выглядывает местная жительница. Скорее всего, именно они и являются странными путешественниками. Что здесь делает ангел на туче, который явно скорбит, и почему его замечает лишь одна дама? Есть ли какая-то связь между воздушным змеем и ангелом? Этот пейзаж оставляет очень много вопросов. Где находится сейчас эта картина, я не знаю. Возможно, в частной коллекции. «Притихло». Художник Николай Дубовской. Это один из самых значимых пейзажей в творчестве художника. О нем отозвались многие известные художники. Исаак Левитан писал, что такой захват от самой природы, как «Притихло», где чувствуешь не автора, а самую стихию, передать не всякий сможет. Художник Василий Бакшеев отмечал, что среди лучших произведений мировой живописи найдется немного полотен, в которых с такой законченностью, с такой поистине классической ясностью было бы выражено то, что принято называть настроением. Как и в случае с «Империей света» Магрита и «Лунной ночью» Куинджи, пейзаж «Притихло» Николая Дубовского пользовался особым успехом. Например, Павел Третьяков очень желал приобрести эту картину и заказал себе авторское повторение. Эта версия картины хранится в Государственной Третьяковской галерее в Москве. Николай Дубовской как-то писал: «Мотивом для создания этой картины было то захватывающее чувство, которое овладевало мной много раз при наблюдении природы в момент тишины перед большой грозой или в промежутками между двух гроз, когда дышать бывает трудно, когда чувствуешь свое ничтожество при приближении стихии». Это состояние в природе, тишина перед грозой, можно выразить одним словом «притихло». Это и есть название моей картины. Художник сумел вызвать у зрителя знакомое чувство тревоги и беспомощности перед стихией. При этом пейзаж демонстрирует таинственное состояние природы, ее замирание, готовность к настоящей буре. Здесь опять идут в ход контрасты. Яркий свет и тень удачно гармонируют, создавая тревожную атмосферу. Нам остается лишь гадать, успеет ли добраться до берега гребец в лодке. Картина находится в Государственном русском музее, Санкт-Петербург. «У ворот парка». Художник Джон Эткинсон Гримшоу. Ну и, конечно, Гримшоу. Этот выпуск не может быть без его пейзажей. Тайна, загадка, мистическая игра света всегда преследует пейзажи Гримшоу. Здесь, как и в случае с Вильямом де Гувом, трудно выбрать одну картину. Однако я решил за основу взять пейзаж «У ворот парка», который мне показался особенно мистическим и даже зловещим. Лунная ночь после дождя. Частый сюжет для картин Гримшоу. Грязная дорога, мокрая осенняя трава, деревья с опавшими листьями на мрачные кусты, похожие на ночной пейзаж позднего октября. Вдали загадочный особняк, по направлению к которому направляется дама. Луна – единственный источник света на ее пути. Трактовать эту и другие картины Гримшоу не имеет особого смысла. Можно сойтись, что в этом доме находятся Джордж Гордон Байрон и Перси Биши Шелли. Картина сейчас находится в приватной коллекции. Спасибо, что досмотрели ролик до конца. Если вас интересует тема пейзажа, то советую вам посмотреть мой ролик про картину под названием «Империя света» знаменитого сюрреалиста Рене Магрита. Ссылку вы увидите либо здесь, либо можете кликнуть в описании под видео. Пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал, на Инстаграм, на группу ВКонтакте. Музыку вы можете послушать на Bandcamp страничке. Желаю вам всего доброго и до встречи в следующих выпусках.